кого-то встретились, и одной тропой нас сводит жизнь. Я смотрю, ты вырос, небеса здесь, по зрачкам твоим бегают, знай за жизнь. Уворачивайся от всех слов таких, дробью выпущенных в меня. Весь натянутый, как штатив, отшлифованная стена. Как давно мы с тобой не виделись, Джонатан, и давно ли ты стал женат? Неужели забросил живопись и теперь современный арт? Джонатан, ты был прав, у меня не хватило сил. Вроде еще столько глав, а я дописываю пролог, сокращаю буковки между строк, как бы сильно он не просил. У него орнаменты родинки вдоль спины, а еще немного дрожит рука, если чувствует вкус вины. Он и якорь, и он стена. Только мне не нужно такой скалы, что ни бей, ни выпусти, ни впусти. Он все календари в доме снял и ждет следующего четверга. Мы встречаемся с ним, Джонатан, по четвергам. Я пою ему сплин и Битлз. Он водит мне по губам указательно и рассказывает, что опять ему объяснилось. Я не справлюсь, Джон. Я борюсь, и от этой борьбы мне хочется плакать, но я смеюсь. Я держу у себя в рукаве ключи, чтобы он только к подъезду, а мне надо уже идти. Я хочу, чтобы он не смотрел мне вслед и не думал, на какой курорт ему брать билет, потому что меня тошнит от морей и гостиничных букетов. Да, ты был прав, Джонатан, что когда-нибудь и я наступлю на это. Но пока мне хочется сесть на поезд, открыть окно и слушать, как там стучит, смотреть, как выбрасываются искры и жмут репи, а в вагоне тих, там кто-то спит. Джонатан, я готова. Давай сядем и уедем в другой часовой поезд. Время, мой мальчик, научит тебя быть плавучим, выносливым и опасным. Время поставит рядом везучих и сделает так, чтобы ты был счастлив. Время, мой мальчик, изучит тебя, скажет: иди, не бойся. Время все заберет однажды, куда не скройся. Так тебя излупсачат годы, что скажешь: больно. Будешь сердце подлечивать корвалолом, только время будет надменно стоять у дома и заглядывать в окна. Любовь не дома. Она пойдет за временем нога в ногу. Ты узнаешь, что жить значит идти не одну дорогу. Сотни верст протоптать, не найти ответа. Где ты, лето мое? Где ты? Где ты? Наплюешь на все. Скажешь: я уже видел это. И карта ложилась вместо туза валетом. Я крал монету, любил брюнетку. Лишь со временем ты узнаешь, что счастье близко, что простые мелочи гораздо важнее, чем ямбы из твоей настоящей большой переписки. Все, что было когда-то странным, вдруг окажется так понятно. Объяснится внезапно, что только мама, как никто, услышит, поймет и спросит, если не надо, что нет печальнее места, чем обшарпанная ограда, а роднее всего лавочка у вокзала. Время, свет мой, покажет тебе в глобальном твой короткий срок. Рассказать о главном тому, кто ждал, а ты тогда так и не смог. Лишь со временем ты поймешь, что счастье на самом деле близко, что радость детства — спальник под виноградом, а самая обидная фраза — это что, слабо? Время, мой мальчик, изучит тебя, сделает тебя выносливым, бравым, зрелым. Время так тебя отшлифует, что куда ни кинься, весь побитый да загорелый. Самое обидное, что куда ни ринься, никуда, мой мальчик, тебе от него не деться.